Шел сквозь бури, зной и мрак, искал ее десятки лет, превозмогая боль и страх, увидел в хижине просвет. В глухой заброшенной глуши, где выл лишь ветер-одиночка, ветхая изба в тиши, его пути конечна точка. Правда, правда, где же ты? Я тебя ищу давно. Средь пустой и злой молвы, средь обманчивых кино. За твой призрачный маяк, за твой шепот в тишине, я отдам последний шаг, что отмерен в жизни мне. Вошел огонь, в печи трещал, и силуэт сидел у жара. Он правду так давно искал, а встретил только лик кошмара. Старуха сморщена, худа, уродливей не видел он. Неужто прошептал сюда? Меня привел мой вечный стон. Вы правда? Голос задрожал, кивнула старая корга, и взгляд ее острей кинжала пронзил его, как два врага. Скажите, что нести для всех, какую весть я передам, что прекратите боль и грех, и ложь, что бродит по следам. Правда, правда, ты куда? Не ускользай из рук моих. Я устал от лжи других, от славы никогда. Я хочу прозреть, и пусть этот свет мне выжжет взгляд. Я хочу развеять грусть, не ищу путей назад. Она в огонь с презрением плюнула, и черный дым взметнулся ядко. На гостя искоса взглянула, смахнув со лба седую прядку. И хриплый голос, словно скрежет, разрезал тишину избы. Иди лги, как лгали прежде рабы своей пустой судьбы. Скажи им всем от края и до края, чтоб весть летела, как стрела. Скажи, что я красив.